Здравствуйте, уважаемые весы! Рада вас видеть на канале Ангел Таро Прогнозы. Меня зовут Наталья. Я предлагаю вам сегодня экспресс-расклад на тему «Что случится скоро?». Я напоминаю, что расклад, как всегда, общего характера. У каждого он может проиграться абсолютно по-своему. Все зависит от ваших жизненных обстоятельств, в которых вы находитесь. Ну а также я благодарна всем, кто подписан на канал, кто ставит лайки, пишет свои комментарии, оставляет положительные отзывы. Спасибо большое. Давайте смотреть. Сегодня я использую две колоды, основную и для дополнительных карт, и выкладываю для вас расклад. На дороге, на пороге, стучит, какое событие гремит, дверь открывает и на порог ступает. Основной расклад готов, дорогие мои. Я приступаю к чтению. Смотрите, на порог ступает. Это свершится буквально в течение ближайших 2-3 дней. С этого дня, как вы смотрите. Рыцарь мечей. Смотрите, это внезапность, это отъезд. Это может быть даже конфликт с кем-то или встреча с какими-то лицами важными, официальными, высокопоставленными, то есть у каждого своя ситуация. Вы хотите решить какие-то вопросы. У вас, знаете, если говорить про работу, то может у вас быть, знаете, такой мозговой штурм. То есть вы хотите выбрать новое такое направление или состояние какое-то будет такое, знаете, агрессивное даже в рабочей атмосфере. Мышление такое будет стремительное. Вы будете с напором амбициозно заниматься чем-то. Но смотрите, чтобы ваши методы в работе и вообще в ваших делах не носили какой-то сомнительный характер. То есть здесь стоит действительно следить за своими словами, поступками и действиями, чтобы не пришлось все-таки пожалеть. Да, но шансы на победу, вот где-то что-то вы завоевать хотите, добиться, у вас наверняка будут. Но если вы проявите больше дипломатии, вот расчета какого-то, холодности, вот это все вам гораздо больше поможет, нежели какая-то ситуация конфликта. То есть здесь будьте осторожны. Ну а в личных отношениях тоже напор, знаете, и сексуальность, и может быть обострение конфликтов наоборот. Так что здесь, знаете, от любви до ненависти можно, так сказать, один шаг. Какая-то готовность, может быть, что-то завоевать, доказать, ну, бесшабашность, можно так сказать. Но, с другой стороны, не показывайте видимость большого ума, особенно там, где вы не разбираетесь или не разобрались в какой-то ситуации. Давайте посмотрим, с кем и с чем больше всего у вас будет такое состояние все-таки связано. Но агрессивное все равно, ледяное какое-то общение такое. Напор, с кем и с чем связан, с некой женщиной. Посмотрите, тоже королева мечей, это может быть официальное лицо действительно, и вы будете разрешать вопросы. Посмотрите, чтобы ситуация у вас вошла в положительное русло. Ну а также королева мечей может быть и близким человеком, но эта женщина, как правило, имеет большой жизненный опыт, а значит, это старший член семьи. Здесь может быть и мать, и сын, допустим, да, либо еще какие-то родственные связи. А какие-то требования, какие-то условия будут выставлены, да, может быть спор какой-то развяжется, у каждого своя будет ситуация. Теперь давайте посмотрим, что дверь открывает, то есть это почти свершилось, произойдет вот в ближайшую неделю. А ближайшие 7 дней это у нас рыцарь жезлов, это карта убытия, очередной рыцарь, посмотрите, карты движения, движение мысли и движение в действиях. Это будет касаться у кого-то даже романтических приключений, но в основном здесь все, что связано с работой, карьерой, учебой, общественной деятельностью. Может быть, вы захотите направление деятельности поменять. У кого-то будет не просто отъезд и решение деловых вопросов, может быть, это переезд, какие-то переделки, перестановки. Все будет очень и очень активно. Давайте посмотрим, куда эта активность будет направлена. Кроме этого, рыцари обозначают, конечно, мужчин, да, таких, знаете, уже мужчин, которые сформировались, которые уже понимают, что они делают. И такие пылкие, посмотрите, страстные и агрессивные, такой воинственный. Это может быть даже и военное лицо. Смотрите, с кем вы общаетесь. Это могут быть и дети, которые уже выросли,
И посмотрите, у вас, конечно, будут дела, связанные с заработками и работой. Где-то что-то вы будете кем-то недовольны. Все-таки конфликт может быть, по сути дела. Ссора, да, по поводу, например, партнерства, если вы сотрудничеством недовольны, что вам будет казаться, что вы больше делаете и больше заслуживаете, либо в личных отношениях вы будете считать, что больше зарабатываете или больше по хозяйству делаете. Так или иначе, здесь какое-то неравенство, и вам нужно изменить отношение к кому-то или изменить подход к какому-то делу. Что для этого нужно? Нужно что-то поменять в своем плане, у вас будет переоценка какая-то происходить, все-таки очень важная, достигнутых ваших результатов. Если говорить про работу, вы вообще хотите здесь даже, может, карьерного роста, прогресс будет налицо, но предстоит еще очень многое сделать, очень много потрудиться, гораздо больше, чем вы сделали, скорее всего, прежде чем вы достигнете какого-то результата, который вы запланировали. Если говорить про отношения, здесь, знаете, будет все развиваться очень медленно в отношениях, и от ваших правильных действий будут, в принципе, зависеть ваши отношения в дальнейшем. Здесь нужно искренне с партнером о чем-то поговорить и все-таки прийти к какому-то согласию, даже если вы где-то чем-то недовольны. Давайте посмотрим, что гремит, то есть совсем близко уже, то есть через 2 недели это произойдет. Я напоминаю, что карты всегда показывают яркие какие-то тенденции в вашей жизни. Паж жезлов – это, смотрите, тоже такая огненная энергия, это молодая энергия, это могут быть дети и внуки, подростки, с кем вы общаетесь. Для кого-то это поиск активной работы, но паж жезлов, он направляет вас именно в такое русло, да, вот если говорить про финансы, работу, что у вас есть все шансы заняться интересным каким-то для себя делом, с энтузиазмом приступить к работе, к учебе. В принципе, как я и говорила, вот покажите свою амбициозность, храбрость и решительность, но опять-таки не ведитесь на сомнительные предложения, занимайтесь тем, в чем вы действительно уверены. Даже, может быть, у кого-то период ученичества, нужно пройти стажировку, практику, сдать на разряд, на категорию, либо пройти аттестацию какую-то. Но желание у вас и стимул действовать есть. То есть вы хотите даже горы свернуть, можно так сказать. Потому что юношеский задор, даже независимо от вашего возраста. В какой-то момент вы можете даже взяться за все и сразу, и не рассчитать свои силы просто. То есть вот такой может у вас здесь быть потенциал, готовность, знаете, вот рвануть навстречу каким-то приключениям, совершенно не думая о результатах и финале. И давайте посмотрим, с кем и с чем связан такой ситуация. Смотрите, страшный суд. У кого-то желание вернуться к старым каким-то делам, проектам, возможно, да, после какого-то застоя. Ясно одно, что произойдут какие-то перемены, которые вас и будут подталкивать. Либо вы хотите результата, кто-то хочет награды, повышения зарплаты и так далее. Вот ваши старания, собственно говоря, на это и будут направлены. Прилив сил вам обеспечен, оптимизм будет. Вы даже почувствуете какое-то возрождение по страшному суду. Вообще эта ситуация будет кармического свойства, и вы в ней получите то, что будет вам по заслугам. Это карта воздаяния. Вы получите какие-то уроки или действительно будет награда, если вы до этого совершали правильные действия, да. Но в целом у вас откроется второе дыхание. Вы будете подводить итоги и начинать что-то новое. Теперь мы посмотрим, что стучит и уже близко, то есть в течение ближайшего месяца это исполнится. Королева у нас мечей. Что ж, очень знаково. Королева мечей уже выпадала, это может и старший член семьи, для кого-то официальное лицо. Королева мечей, она может вообще заведовать какой сферой? Военная индустрия, юриспруденция, это может быть сфера медицины или сфера образования. Вот некая женщина, вы с ней будете регулировать свои контакты, решать свои вопросы. Давайте посмотрим, что вас будет связывать и как будет что развиваться.
Смотрите, далеко идущие планы какие-то, и у вас появится надежда и вера в будущее за счет конкретного человека. Может быть такая женщина, интеллектуально подкованная, эрудированная, очень умная, с большим опытом, может быть и образование, статус. Она вам поможет в чем-то. И на основе этого вы вот получите вдохновение, понимаете? У вас действительно будет состояние, что вы многое сможете. И ваше желание исполнится. Пусть не сразу, не быстро, как вы этого хотели бы, но уже направление, и у вас убежденность в будущем действительно появится. Ну, можно сказать, высшие силы вам будут через эту женщину благоволить. Какая-то истина вам все равно так или иначе откроется. И вам пошлют эту женщину высшие силы, скорее всего. Даже если это уже знакомая женщина и вообще родственница, да, то наши близкие, они вообще нам судьбой даны не просто так. Давайте посмотрим на пороги, что будет скоро, в течение 2 месяцев. У нас здесь 8 пентаклей. Смотрите, вы будете работать, зарабатывать, у вас будет, знаете, это вообще карта трудоголика, но причем вы будете иметь постоянный доход. У кого-то это большое производство массовое, конвейер или штучно-эксклюзивное. Вы погрузитесь, у вас будет усталость даже, вам ни до чего не будет дела. Вы будете что-то улучшать в своих навыках, дополнительно обучаться, возрастать. Видно, что вы уже, в общем-то, специалист, профессионал. Но, как вы знаете, совершенству предела не бывает. И вы вот погрузитесь, но здесь по работе вы получите соответствующий доход. Давайте посмотрим, где и с чем это связано. Смотрите, вы после какого-то застоя, какого-то зависшего состояния справитесь и уйдете вот в тему работы и заработков. То есть у вас восстановится материальное ваше положение. Давайте посмотрим, что на дороге у вас. Это у нас произойдет через 3 месяца. Это ваше более отдаленное будущее. И это 2 жезлов. То есть здесь вы уже будете выстраивать свои наполеоновские планы. Где-то что-то возьмете паузу в делах для того, чтобы все тщательно обдумать, взвесить. Может быть, будете ожидать помощи со стороны или какого-то разрешения, уведомления. У кого-то будет 2 возможности, и вы будете вот рассматривать их, чтобы увидеть эту перспективу. А что будет, если я так поступлю, а что будет, если так? Ехать, не ехать, идти, не идти, менять, не менять и так далее. Может быть, у кого-то выбор будет между 2 претендентами на руку сердца, а у кого-то будет желание совместить 2 работы, 2 вида деятельности, собственно говоря. Давайте посмотрим, с кем и с чем больше всего ваша перспектива будет иметь место. Снова у нас карта повешенной, то есть вы так или иначе хотите вырваться из состояния, где вы жертва. Но и это хорошо, потому что основные у нас карты очень сильные, достаточно такие. И повешенный говорит о том, что вы хотите вырваться из состояния беспомощности, и вам это удастся. Часто мы подчиняемся контракту, договору или, например, вынуждены жертвовать собой, временем и силами ради близких, старших или младших. В общем, здесь вынужденное подчинение, но вы сможете справиться, собственно говоря, и разрешить весь свой застой. Я вижу, что вы совершите переворот в своем сознании и встанете на ноги. Постарайтесь не потерять это равновесие, не ведитесь на сторону жертвы. Давайте теперь посмотрим совет для вас на ближайшее время. Карта Шут. Вот смотрите, вы смело действительно можете начинать и новое дело, и новый проект. Это карта зарождения чего-то нового. Для женщин может указывать и на беременность. Но в качестве совета я могу вам сказать, что относитесь к каким-то ситуациям немножко полегче, да, как к игре. Я не говорю о том, что нужно прямо, знаете, пуститься во все тяжкие и ничего, никого не контролировать. Конечно, нет. Но утрировать до какой-то степени тоже не нужно. Усложнять себе жизнь и ситуации. То есть почувствуйте какой-то вкус к жизни, найдите положительные стороны, те, которые у вас были, есть сейчас,
сейчас в жизни. То есть отойдите от собственных каких-то, может быть, правил, найдите время для отдыха, для веселья, пошутите, может быть, в какой-то момент над собой. Ну и научитесь больше доверять себе и миру, вашей судьбе, которая все равно вас так или иначе будет вести вот именно судьбоносным каким-то путем. Будьте смелее, действуйте. Если вы собирались что-то поменять, то пожалуйста. Собирались путь дорогу в путешествие, то да, конечно, пришло для этого время. Обрести внутреннюю свободу, и тогда перед вами откроется большое количество каких-то новых перспектив. Ну, отличный совет здесь, конечно же, по карте Шута для вас. На этом я завершаю, дорогие. Пишите, пожалуйста, ваши какие-то пожелания. До новой встречи.